Ну что, друзья мои, все увидели вот этого персонажа. Он обычно снимает разоблачения на ребят, которые рассказывают что-то про автотематику. Но сегодня мы снимем разоблачение на разоблачение. Присаживайтесь поудобнее, будет очень интересно. Здравствуйте, скучали? Ща я вам по-быренькому раскидаю, что знаю. Этот персонаж набрал большое количество просмотров в интернете благодаря тому, что снимал ролики про ГМА и других представителей автоиндустрии. Добро пожаловать на парад самых одаренных блогеров Инстаграма. Его кредо – правда и юмор. На деле оказывается простым лицемерством. Блять, интересно. Он так активно использует тренд, где обсирает людей, унижает, выставляет то, что он единственный правый человек в этом мире и больше других мнений не существует. Давайте в этом видео разберемся, так ли это, потому что лично я считаю, что этот человек победитель в премии «Вентилятор года». Присаживайтесь поудобнее, и будет очень жарко. Глава 1. Это же Корч. 2 миллиона 200 тысяч просмотров. По салону у меня тоже есть ряд вопросов. Тю, ебать, это ж Корч. Он должен быть такой. В нем должна быть табуретка, каркас и огнетушитель. Какими болтами это все вкручено? Вот он. Во-первых, я его руками выкручиваю, этот болт. Во-вторых, они выглядят вот так. Просто ржавые гнилые болты сюда установлены. Ну так это Корч с дырками в полу, на котором долбят. Соответственно, болты у него ржавеют, потому что дырки в полу. И от вибрации они выкручиваются. Ебать, поменяй их 2 сраных болта и вали дальше на этой машине. Она не сделана для того, чтобы эстетически выглядеть охрененно. Корч. Я не считаю этот автомобиль корчом. Я с 18 лет ездил на Жигули семерки, и вот мы делали из нее корч. Мы заваривали редуктор, ставили ПАУ 4.2.1, вывороты клап-турбо, гидроручник. И ты, короче, куча этого тюнинга ставишь, проезжаешь, тут что-то отвалилось, тут что-то отломалось. Корч — это гражданская машина, которой путем методов каких-то костыльных вещей прикрутили большое количество разных запчастей и поехали на ней кататься. Вот это называется корч. То, что делаем мы, и то, что строим мы, называется спортивный автомобиль, спортинвентарь. В спортивном автомобиле ты обязан соблюдать спортивный регламент. У нас есть Федерация автоспорта России, у них есть регламент, и в этом регламенте, прямо в документе описано, что, как должно быть, и ты обязан соблюдать этот регламент. Есть Федерация спорта мировая, называется ФИА. Она задает всем мировой стандарт, а каждая страна уже двигается в рамках своего творческого такого порыва. И вот когда мы строим спортивный автомобиль, ни недоваренные фаерволы, ни голая проводка, ничего этого не допускается. Машину, которую я приобрел, она имеет огромное количество технических недостатков. Начиная просто с того, что в техническом регламенте зона фаервол должна быть полностью герметично изолирована от кокпита, в котором находится пилот. А там было, посмотрите что, там просто отвертка пролазит через все отверстия. Эта машина не подходит под регламенты, и мы строим спортивный автомобиль. Глава 2. Боевая машина без тяжек — это портография. 960 тысяч просмотров. А что это за колхоз вообще? Вот это пиздец. И как же это влияет на скорость, вот интересно узнать. То ты хочешь как можно быстрее свои дрова вернуть обратно нахуй на трассу, то ты увидел стяжки. Я тебе больше скажу, боевая машина без стяжек — это порнография. В любой боевой тачке будут стяжки. И все тоже запомните этот момент. Если у вас там нету стяжек, все, у вас не боевая машина. Какие угодно могут у них быть варианты. Я рассказываю то, что вижу я здесь. Просто берется интеркулер, в нем делаются дырки, вот так вот через соты, и затягивается на стяжки. Не-не, Макс, не парься, там новых дырок делать не надо, там дырки уже есть. Вот видишь, как в моем кулере, опа. Так что ничего выдумывать не надо, просто проделал через соты и все сзади с обратной стороны затянул и похуярил дальше, как просто спиди-гонщик. Так что не-не. Берете 3D принтер, печатаете рамку. Я правильно понял, что ты 3D принтер будешь свозить с собой на трек, и если там, не дай бог, что-то разъебалось, мы быстренько все напечатаем на следующий этап и попиздим, все будет нормально. На 3D принтере можно напечатать несколько деталей сразу и погрузить их с собой в zip запчастей и привезти прямо на трек. Все пилоты профессионально именно так и делают. Они с собой на соревнования всегда везут zip запчастей примерно такой, что можно собрать еще одну машину точно такую же. И каждая машина строится именно по такому принципу. Задача быстро ее отремонтировать и поставить на ход. Перед соревнований влетает в стену в своем первом же заезде. Готовьте переднюю правую подвеску, заднюю подвеску готовьте.
Слава богу, что здесь одна большая группа, и все идут по кругу, поэтому до второй попытки у Гочи примерно час. Я рекомендую посмотреть видео с участием соревнований, например, канал Зарубин, который показывает наглядно заезды Гочи Чивчана, как они ездят на соревнования в Токио, по всему миру. Посмотри, как там все происходит. Вопросы сразу же отпадут. Касательно крепежей. Не-не, Макс, не парься, там новых дырок делать не надо, там дырки уже есть, вот видишь, как в моем кулере, опа. Так что ничего выдумывать не надо, просто проделал через сотый и все, сзади с обратной стороны затянул и похуярил дальше. Да можно и на изоленту примотать. Можно и скотчем все это обмотать. Я вообще смотрю, как многие вещи делаются в Америке. Так там, вот, наглядный пример. Проверить количество материала перед работой я внес в список дел, которые на хую вертел, и, к сожалению, его не хватило. Я решил рискнуть и посмотреть, что получится. А получилась хуйня. Я не стал тратить свое время и просто покрасил вокруг коробок. Я не понимаю, зачем убирать пыль перед покраской, если она тоже закрашивается. Да можно как угодно, там и что угодно прилепить. Но я хочу сделать по-нормальному, так как это должно быть. Глава 3. Топливные шланги. 2 миллиона 200 тысяч просмотров. Я прям очень хочу задать человеку, кто делал здесь топливную систему, вопрос. Чем этот человек руководствовался, когда он топливные шланги пускал внутри автомобиля? Ебать, это не проблема вообще. Можно иметь топливную систему внутри салона, и это облегчает решение многих вопросов во время гонки. Не надо поднимать машину. Максимум, что может произойти, это может ослабиться EN-фитинг, и тогда немножко оттуда начнет капать. Топливные шланги в салоне лично для меня выглядят абсолютно неэстетически, вместе с косой проводов, которая там валяется. Второе. А почему тогда автомобильные производители топливные шланги располагают под днищем автомобиля? И только те ребята, которые уже колхозят эти автомобили, располагают шланги внутри. Почему все так любят сувать шланги в салоне автомобиля? Да потому что регламент РДС подразумевает под собой, что топливный шланг рядом с карданом проводить нельзя, и для этого под днищем автомобиля нужно сварить целый слот, в котором у тебя будет лежать твой топливный шланг. Конечно, заморачиваться никто не хочет, варить никому ничего не кайф, поэтому самый простой способ взять и кинуть шланг внутри салона, потому что для этого нужно просверлить просто 2 дырки. Это не проблема вообще. Можно иметь топливную систему внутри салона, и это облегчает решение многих вопросов во время гонки. Не надо поднимать машину. Автор видео говорит, что шланги располагают внутри для того, чтобы их было удобней обслуживать, не поднимать автомобиль. Не надо поднимать машину. Возникают вопросы компетенции автора. Он рассказывает про EN-фитинги, очень умные слова. Это может ослабиться EN-фитинги. Так там нет EN-фитингов. Шланг выходит у нас из моторного щита спереди, проходит через весь салон, не разъединяясь нигде, не имеет ни одного соединительного элемента, и дальше через фаервол, заднюю стенку, заходит в тот отсек. Все. Что там собрался обслуживать автор видео, мне абсолютно непонятно. Она не сделана для того, чтобы эстетически выглядеть. Это охрененно. Вы можете вообще делать как угодно. Можете пустить шланг хоть в виде звездного неба на потолке, как у Роллс-Ройса. Делайте как хотите. Я делаю так, как я считаю нужным. Глава 4. Баш-бар. 222 тысячи просмотров. Мне не понравилась история с башбаром, с этим. При контакте оно начинает одна сторона вторую тащить. Как вариант, если убрать краш-бар, то ты в итоге будешь сидеть нахуй с мотором на коленях. Краш-бар и баш-бар. Ну, во-первых, это 2 абсолютно разные вещи. Краш-бар — это то, что ставят на мотоциклах и защищают двигатель от падения. А баш-бар — это вот эта железка, которая ставится в автоспорте. Почему мы убираем баш-бар? Первое — это тяжелый вес. Второе — это не деформируемый материал. Там очень твердая труба. Чем тверже труба, тем меньше деформации она может на себя принять. Обратите внимание, на заводских автомобилях спереди устанавливается алюминиевый отбойник под бампером внутри. Алюминий сильно деформируется и тем самым поглощает кинетическую энергию удара. Если обратим внимание, большая часть профессиональных пилотов российской дрифт-серии. Победитель Гоча! Гоча! Победитель 2-го дня интерконтинентального кубка по дрифту под эгидой ФИА. Победила Россия! Аркадий Цареградцев выигрывает у Масата Кавабата. Масата Кавабата становится 2-м. Ну а Гоча, разумеется, 3-й.
уже давно перешли на заводские телевизоры. Именно это и делаем мы. Зачем нам ставить баш-бар, на который мы все будем налеплять, когда мы можем поставить просто заводской телевизор? Он легче, его проще заменить, на него проще все закрепить, и машина легче выставляется по зазорам, потому что мы можем надеть аккуратненько бампер, и он четенько у нас сядет. Если убрать краш-бар, то ты в итоге будешь сидеть нахуй с мотором на коленях. Без баш-бара ты будешь сидеть с мотором на коленях. Видимо, автор видео вообще не знает, что мотор держится не на баш-баре. Любой автомобилист знает, что двигатель держится на подушках двигателя. Глава 5. Термозащита. 270 тысяч просмотров. И у нас получается весь этот стакан без термозащиты. Турбина разогревается очень сильно. Вот этот стакан весь тоже нагревается. И при нагрузках вот эта часть, она вся может вот так просто играть. По этой версии тут у меня уже не просто все плывет, а просто здесь сплошной плавленый сыр, блядь. У меня ничего не плавится, а у тебя плавится чашка. Ты чё куришь вообще? Вот чё у тебя в голове? Вот мне, сука, просто интересно, как ты выдаешь вот такую вот информацию. Он может сказать: этот очкарик в детейлинге моет машины, ничего не шарит. И многие в это-то поверят. Действительно, куда я полез? А то, что я с 18 лет семерку своими собственными руками собираю, занимаюсь дрифтом и решил построить себе спортивный автомобиль, никто это не учитывает. Потому что мой образ, ну давайте будем реалистами, не похож на типа, который может на 150 км в час поставиться боком. Получается, Аркадий Цареградцев по версии данного автора видео тоже ни хрена не разбирается в дрифте и занимается полной херней. Обратите внимание, на всех лучших спортивных автомобилях профессиональные пилоты давно используют термоэкраны. Но если у автора видео нет денег на термоэкран, это не значит, что не нужно его ставить. Вот это пиздец. Дальше автор видео показывает пример BMW. У меня ничего не плавится, а у тебя плавится чашка. Но если бы автор видео использовал такие же качественные очки, как и у меня, он бы обнаружил, что на этой BMW тоже стоит защитный термоэкран. Вот там чуть-чуть пониже. И все автомобильные производители используют термоэкраны. Это 220 какой-то там Mercedes. Турбина, даунпайп. Раз, термоэкраны стоят. Но термоэкраны даже стоят возле впуска на лонжеронах, потому что мотор очень сильно нагревается. Когда мы купили этот автомобиль, выпускной коллектор был обмотан просто теплухой, а снаружи было это все обмотано ржавой проволокой, примерно такой же, как обмотан у меня у бабушки забор из сетки рабицы в деревне. Естественно, это мне абсолютно не нравится, потому что есть современные технологии, как строят мировые автомобильные концерны. Именно поэтому мы переделали все на HeadShield, и теперь это выглядит соответствующим спортивным образом. А давайте мы зайдем в чат GPT и зададим вопрос. Автомобильные производители ставят себе под мотором зачем-то термоэкраны. Термоэкраны они ставят в области лонжеронов и в области стаканов амортизатора. Какую функцию они вообще выполняют, от чего защищают? Может, это вообще просто какой-то фуфламицин? Термоэкраны в этих местах — это совсем не фуфламицин. Они выполняют очень важную функцию. Защищают элементы кузова и подвески от избыточного тепла. Лонжероны и стаканы амортизаторов — это силовые части конструкции, и их перегрев может ослабить металл, вызвать деформации или ухудшить долговечность узлов. У меня ничего не плавится, а у тебя плавится. Что нам говорит автор видео? Автор видео говорит: да вот у меня здесь рядом пластмасски, они не плавятся. Глава 6. Шланги разного цвета. 960 тысяч просмотров. Шланги разного цвета у нас. Надо в один цвет сделать. У нас соединитель фиолетовый, шланг у нас бирюзовый, этот у нас шланг синий, здесь у нас желтый. Шланги разного цвета на скорость тоже не влияют никаким местом. Да какая нахуй разница, какого они цвета? Что было под рукой, то поставили, лишь бы не текло ни хрена у этой машины. Господи. Ну, разного цвета и разными. Вот он говорит, что на скорость это не влияет. Где ты взял вообще слово, что я говорю о том, что мы меняем шланги для того, чтобы увеличить какую-то скорость? Я меняю шланги разного цвета, потому что они, блядь, разного цвета. Есть такое слово, называется сочетание. И когда у меня
разномастная солянка. Тут шланг одного цвета, тут другого, тут третьего. Я хочу, чтобы когда я открывал подкапотное пространство, я видел красоту и эстетику. Есть целое направление движения в автокультуре, называется clean look, когда люди убирают лишние бачки, когда они убирают лишние провода, делают, чтобы каждый провод было произведением искусства. Вот это мой подход. Я построил мойку на всем этом педантичном подходе. У нас даже патрубки, шлангочки на мойке красиво все разведены. Я понимаю, что когда у автора видео просто срач в автосервисе сзади, конечно, он не разделяет мой подход. Для него шланги и синего, и красного цвета, и розового, и любого они могут быть. В целом его парить это никак не будет. Меня парит, если шланг просто неровно лежит под мотором. Все должно быть ровненько, красивенько, изогнуто, закреплено, но ни в коем случае не колхозно. Глава 7. Кнопка старт-стоп. 1 600 000 просмотров. Большая часть автомобилистов делает что? Садятся в автомобиль, нажимаешь стоп и сразу же заводят автомобиль. Нельзя так делать. Что ты несешь нахуй? Мне кажется, что где-то во всем этом процессе ты проебал момент, где машина связывается со станцией на Марсе, убедиться в том, что нету, блядь, магнитных бурь, потому что это может убить всю электронику в автомобиле. Блядь, такой хуйню я еще не слышал. Запуск двигателя. Это же самый первый его рилс, благодаря которому данный персонаж и получил всю свою популярность. Наша заслуга в том, что ты получил популярность, и наша заслуга в том, что ты только что публично обосрался. Зададим нейроночке вопрос. В автомобиле есть кнопка старт-стоп. При нажатии на нее запускается двигатель. Мы сначала первый раз нажимаем, включается зажигание. А после чего мы нажимаем второй раз, и двигатель уже запускается. А почему нельзя сразу взять и запустить мотор? Зачем нам это все нужно? Современные машины — это куча электроники и разных систем. Когда ты сначала включаешь зажигание, автомобиль активирует все необходимые модули. Только когда все готово, двигатель запускается. Это повышает надежность, снижает износ и исключает ошибки. И знаете, я полностью с ней согласен. Когда мне нужно быстро поехать, я запрыгиваю в М-ку, нажимаю просто тормоз и сразу запускаю двигатель. Часто двигатель начинает работать очень нестабильно. Обороты начинают плавать, скакать, и машина просто бывает даже иногда заглохнет. Глава 8. Болты маховика. 314 000 просмотров. Маховик прикручен, чтобы вы понимали, просто вот на обычные болты. В Леруа, наверное, можно, да, такие взять себе? Лирическое отступление в связи с тем, что там привели какие болты, насколько они крепкие, сколько они выдерживают. Это все заебись. Болты 10,9, крепкие болты, базара нет. Болты, которые вкручиваются в маховики обычно, минимум на 25% крепче, чем болты 10,9. А Custom Made 625, они на 50% крепче, чем то, что вкручено в этот маховик. Но там нет такой мощности. Ясен хер, что он там ничего не сломает. То есть можно было их спокойно вкручивать. А не делать из этого ебать. Взяли, вкрутили обычные болты из L'Oreal или откуда вы их там берете. Я всегда вкручиваю новые, но если под рукой нету, а у вас газонокосилка на 250 лошадей, можете вкрутить, нихуя не... Касательно болтов. 10.9. Один видеорилс я видел, там рассчитывали нагрузки в слонах, в зданиях, там во всем вообще, да? Как это меряется? Там 8 болтов, М10, шаг 1.25. На разрыв они выдержат 48 тонн, на срез более 33. Есть специализированные болты фирмы американской АРП, у которых есть сертификаты, тесты, соответствия, зарекомендовали себя давно на рынке, протестированными сотнями пилотов по всему миру. Нет. Оставим вот ту хрень, которую даже сам предыдущий владелец не знает, откуда оказались там эти болты, кто их покупал. То есть мы предлагаем вместо логичного решения заменить вот это непонятно что, то, что там прикручено, на хороший вариант для того, чтобы реально быть уверенным в том, что происходит. Нет. Эксперты предлагают, давайте эти болты оставим. Ну, сорвет, не сорвет. Ну, там 10.9 написано, но вроде не должно. Я вам могу написать что угодно на этих болтах. Я был в Китае, я знаю, как это делается. Я видел производство всяких болтов. А кто слушает какую-то ерунду? You like it? Yes. Мы находимся на производстве сейчас. Такие детальки производятся в этом ЧПУ-станке. Станки по производству. Вот такую болванку делают. Упаковка поштучно. Я могу написать 14-15, 20-22. И что дальше? Это просто цифра. У болтов, если они применяются в автомобилестроении, должны быть документы, подтверждающие сертификация, что эти болты действительно могут держать такую нагрузку. А в данном автомобиле установлены просто болты, которые купили на рынке.
Но если под рукой нету, а у вас газонокосилка на 250 лошадей, можете вкрутить, нихуя не станет. А мощности у вас и так там не до хера на самом деле. Откуда он все знает? Откуда он знает, что в этом автомобиле 250 лошадиных сил? Наверное, он ночью, когда засыпал, ему приснилось. Но сон оказался не вещий, потому что в данном автомобиле на данный момент снимается 800 лошадиных сил. Машина при покупке ехала на карте под 650 сил. Сейчас наша задача построить проект, который стабильно будет въехать в диапазоне 700 лошадиных сил. Явно не 250. Если 800 лошадиных сил, посмотрите на эти показатели. У этого автомобиля соотношение мощности к массе обгоняет вообще все, что вы видите в этом списке. На вес автомобиля тонна 250 это мало? Я так не считаю. Напишите в комментарии, это мало? Достаточной мощности, чтобы покосить траву на лужайке американского дома? Глава 9. Дырки, дырки, дырки. 314 тысяч просмотров. Знаете, какая штука была еще у тачки? Очень сильно дымило в салон. Очень, невероятно. Просто, любой проезд, полный салон дым. Могу предложить ковер, а то пока все пытаются снизить вес автомобиля, вы сейчас будете его увеличивать. Полазив по автомобилю, было обнаружено огромное количество дырок. Давай я тебе покажу огромное количество дырок и что люди делают, чтобы скинуть эти доли секунды. Я понял. Автор видео это, скорее всего, тот самый сосед, который жил выше меня и каждый, сука, вечер что-то сверлил. Касательно дырок, давайте разберемся. В нашем автомобиле вчера, могу поздравить, было заварено 100-е юбилейное отверстие. Вот это отверстие, юбилейное 100-е. Которое было прям из кузова сразу же на улицу. При действительно боевом проезде происходила большая беда. Я вообще не видел, куда ехать. На что автор видео говорит нам? Все пытаются снизить вес автомобиля, вы сейчас будете его увеличивать. Во-первых, смысла тотального облегчения веса в 2026 году нет. С 2024 года все автомобили должны иметь массу не ниже 1 тонны 250 килограмм. Если вы приезжаете и ваш автомобиль легче указанной массы, вам придется доложить даже дополнительный балласт в салон, потому что вы не пройдете взвешивание перед соревнованиями. Теперь давайте немножко перейдем к отверстиям. Вот эти сырные дырки, которые показывает автор, говорит, посмотрите, как все делают отверстия. Базара нет, вы можете насверлить сколько угодно отверстий, и поверьте мне, я в дрифте даже вот такую не увидел. Это же уже маразм. Сверлить держатели капота, вы посмотрите просто. На самом деле, и здесь автор видео вводит всех в заблуждение. Наши отверстия, во-первых, они сквозные на улицу, а автор видео нам показывает отверстия, выполненные во втором слое металла. Обратите внимание, что на видео просверлены только внутренние части и элементы усиления. Таким образом, с улицы в салон ничего не попадает. Чего не скажешь про наш автомобиль, который мы строим. Поэтому мы все отверстия заварили. Каждая сотая секунды считается. Для информации, 50 килограмм это примерно 0,1 секунды на квотере. У автора видео есть прирожденный талант. Так закручивать диалог, чтобы вообще тот, кто смотрел, начал слушать вообще что-то другое и в это искренне уверовал. Потому что он утверждает, что доли секунды что-то решают. Автор видео вообще не в контексте. Он не понимает, что в дрифте секунды не решают вообще ничего, тем более доли секунды. В дрифте решает, как ты едешь конфигурацию. В дрифте решает, как ты едешь первым номером. В дрифте решает, как ты едешь вторым номером. Собрал ли ты все необходимые клипы. А если ты ехал вторым номером, решает, как ты близко ехал к впереди едущему автомобилю. Может быть, мы где-то тут услышали слово «доли секунды»? О нет, в дрифте вообще доли секунды нет. Но автор приводит нам пример из драг-рейсинга и говорит, что квотер едет при вот таком весе вот столько. 50 килограмм это примерно 0,1 секунды на квотере. Да какая мне нахер разница, как едет квотер? Я участвую в другой дисциплине. Если мы оба с тобой занимаемся спортом, я занимаюсь греблей, а ты занимаешься шахматами, это разный спорт. Знаете, вот как автор видео говорил, не лезьте не в свое дело. Хочется пожелать автору видео не лезть не в свое дело, потому что про дрифт он точно ни черта не понимает. Примерно, мне кажется, в дрифте он знает ровно вот столько.
Тебе пора определиться, ты хочешь кулинан или ты хочешь корч. Потому что выглядит, как будто ты стремишься к кулинан. Хочу я кулинан или корч? Да ответ и не то я не хочу. Я хочу спортивный автомобиль, который будет построен по всем спортивным стандартам, который будет проходить абсолютно любой технический регламент. И мне не рассказывали о том, что у вас тут амалогации нет, сертификата на каркас безопасности нет, системы пожаротушения нет, спортпаспорта нет, документов на автомобиль нет. Пожалуйста, разворачивайтесь, едьте домой. Я понимаю, что такое корчи, но я не хочу себе корч. Я хочу боевой автомобиль, классно выполненный, от которого я буду получать удовольствие, на котором я буду ехать и кайфовать от того, как все сделано. Ну и самое главное, при постройке автомобиля всегда пилот учитывает следующие особенности. Автор видео часто ссылается на реалии своего рынка. Ясен хуй. Ну, блядь, кто бы сомневался, нахуй. Можно купить бэушный, там, наверное, за пару сотен баксов. Ну, короче, там попадос, наверное, 1200, блядь. Как там получилось 80, очень интересно. Интересные у вас цены. Напишите, где берете, блядь. Но не нужно забывать, мы живем в России, а ты живешь в Америке. И это абсолютно разные вещи. Вот вы приехали на соревнования, и у вас произошла какая-то ситуация. Например, поломка, удар, столкновение. И у вас в зипе не оказалось нужных запчастей. И вот у нас есть две коробки, допустим, передач. Да, есть Gearset, Samsonov. Или, допустим, у нас есть редуктор Winters. Почему все используют плюс-минус одинаковые компоненты? Потому что ты можешь пойти в парк к своим коллегам, подойти и сказать: мужики, блин, мы там вот тачку разбили, нам надо вот это, продайте. И вам продадут эти запчасти, и вы пойдете их, установите себе на автомобиль и сможете продолжить ехать этап. Можно привезти хоть супер эксклюзивные для себя вещи, но при любом повреждении на треке, если в зипе у тебя в запасе нет этой запчасти, ты разворачиваешься, вы собираете манатки и уезжаете с соревнований. Поэтому, когда ты строишь спортивный автомобиль, в первую очередь нужно ставить проверенные решения годами, которые уже эксплуатировались, а не ставить что-то на обум, авось прокатит. Можно было их спокойно вкручивать. А не делать из этого ебать. Глава 10. Мозги в развале блока. 1 800 000 просмотров. Максим Александрович, когда себе купил BMW M6, автомобиль был ранее в чипе. Если разобрать особенности того мотора, который установлен, S63, то там два блока управления стоит на каждую голову. И они стоят, мозги, в развале блока. В принципе, после этих слов вас нахуй на пушечный выстрел нельзя подпускать к подкапотному пространству этого автомобиля. Ебать. Какие блоки установлены в развале? Я тебе сейчас покажу. Вот смотри, как они установлены. Парень, Руслан, 23 года, 5 лет уже занимается детейлингом. Знает больше, чем многие мастера в этой стране. И когда он перед ребятами работал 12-часовой день, рассказывал им, да, делился информацией, объяснял, он оговорился. Привычная формулировка турбины в развале блока. Ну, она когда вылетает. Он оговорился и сказал, что мозги находятся в развале блока. Хотя они находятся не в развале, а сверху, на блоке двигателя. Но автор видео, он так и ищет, за что можно зацепиться, где можно укусить, где можно устроить провокацию. Но он не учитывает один факт, что докопаться можно и до столба. Еду я на мешалке. Мешалка. Это тебе что, блядь, тесто? Это механическая коробка переключения передач. Называй вещи своими именами. Тебя вообще после этого нельзя на пушечный выстрел к автомобилю допускать. Кто вообще это хавает? Один блок находится с этой стороны, второй в этом же районе с другой стороны. Сняли пластики, отсоединили коннекторы, вытащили блок. Что вы рассказываете? Ну, по вашей версии, у вас они здесь стоят, в развале, блядь, вместо турбин. А турбины где стоят? Вместо блоков управления? Автор видео филигранно владеет следующей техникой. Если я докажу, что ты не прав, то правым становлюсь автоматически я. Ну, допустим, все же ошибся. Представь, что ты сторонник шоколада, а я сторонник ванили. И вот я тебе говорю, ванильное мороженое самое вкусное. А что ты? Нет, шоколадное. Вот именно. Ты в этом уверен? Но я спрошу, смысл мороженого в одном только обилии шоколада? Это лучшее мороженое, я другое не закажу. Значит, тебе нужен только шоколад? Да, один только шоколад. А мне не только шоколад. Больше того, и не только ваниль. Я уверен, что нам обоим нужна свобода выбора мороженого. И это, Джои Нейлор, определение свободы вообще. Но мы совсем не об этом говорили. Но я говорю именно об этом. Но ты не доказал мне, что ваниль лучше, чем шоколад. Зато убедил всех, что ты не прав. А раз ты не прав, то прав я. Но меня ты совсем не убедил. Да, но моя цель не ты. Моя цель вон они. Он знает заведомо, что люди, большая же часть, вообще не поймут разницы. И он говорит: вот, посмотрите на мотор, блоки располагаются вот здесь. Один блок находится с этой стороны,
Второй в этом же районе с другой стороны. Так на видео показывается абсолютно другой мотор. Мы рассказываем про V-образную восьмерку, а он показывает рядную шестерку. Выдвигая это так, обратите внимание, что якобы это и есть вот именно истина. Но по факту мотор оказался абсолютно другой. Глава 11. Чип-тюнинг. 1,8 миллиона просмотров. Ребята не демонтировали мозги, помыли подкапотное пространство, все высушили, все собрали, начали запускать автомобиль. Автомобиль очень сильно троил. Мозги залили. Сняли мозги, и что мы обнаружили? Что с обратной стороны взяли бормашинку, вырезали окошко, что-то там перепаяли, запаяли, зачиповали. Мне очень интересно, на кого рассчитаны эти сказки. Есть 3 варианта, как можно прошить мозги. Бенч — это открытие, и это ОБД-2. Какой абортом вырезание бормашинкой, блядь, на задней стороне блока управления? Большая часть людей, которые смотрят эти рилсы, просто принимают все за чистую монету, потому что этот персонаж разговаривает уверенно. Но обратите внимание, вот 4 комментария, которые говорят ему, что действительно такой способ существует. Просто он о нем не знает. Ну, в целом это не удивительно. Как я люблю этих людей, которые говорят, что если я чего-то в этой жизни не видел, значит этого не существует. Вот я прыгнул. Почему Земля вот не сделала вот это долбоебское перемещение? И я на 400 метров куда-то не улетел. Вы что, на шаре живете, что ли? Вы живете на плоскости. Торричелли что-то там открыл, доказал. Да пидор ваш Торричелли. Ничего он не открыл, ничего он не доказал. Я никогда не считаю, что мое мнение самое истинное, которое есть. Я всегда прислушиваюсь ко всем людям, потому что я не могу знать всего. Но данный автор видео заявляет, что он эксперт во всех вопросах, связанных с автомобилем. Это я вам говорю как человек, который постоянно ездит на гонки, постоянно в них участвует. Рассказывает нам про 3 варианта чипа автомобиля. Есть 3 варианта, как можно прошить мозги. Бенч — это открытие, и это ОБД-2. Тем самым говоря, что парень Руслан на видео, ты вообще щегол, ты что вообще за ерунду несешь, потому что дальше уже происходит переход на личности. Специально снимайте, чтобы я вас разъебывал онлайн, блядь. Вы просто мне напишите и хуйню мне отправляйте, я буду сам это все потом разруливать. А теперь на секундочку обратите внимание. На какого дебила эта информация рассчитана? Если вы не поняли, только что автор видео назвал вас всех смотрящих этот рилс дебилами. Потому что ведь именно вы, дебилы, смотрите это видео. Но автор забыл одну самую главную вещь. Кто как обзывается, тот так и называется. Потому что, обратите внимание, автомобиль BMW M6. Моя BMW M6. Я специально покажу вам ВИН-номер, вот можете ее пробить, проверить. Эта машина в 2012 году была куплена в Америке. В 2014 уехала из Америки и приехала с вот таким вот чипом. Смотри, автомобильная крышка. Смотри, вот это что? Ой, а это то самое отверстие, да? Ровно через отверстие. А вот автору видео должно быть стыдно. Машина приехала из Америки. Машина приехала от его коллег по цеху. Так делалось еще в 2014 году, представляете? А он в 2026 году так до сих пор и не узнал, что так бывает. Я рекомендую автору видео не быть настолько самоуверенным. Это я вам говорю как человек, который постоянно ездит на гонки. Постоянно в них участвует. А то вот, знаете, его экспрессия подачи вот этого материала на самом деле людей, которые мало технически грамотны в автомобилях, вводит в сильное заблуждение. А мужик-то просто говорит. Просто говорит. Потому что он увидел, что этот формат видео заходит, людям нравится смотреть, как кто-то кого-то парафинит. Вот они поэтому и смотрят. Глава 12. Колотые шатуны. 491 тысяча просмотров. Шатуны двигателя изготавливаются из цельного куска стали методом ковки, а потом, внимание, их специально ломают с помощью контролируемого гидравлического удара. А ну подожди, блядь, с какого гидравлического контролируемого удара? Еще взрыва скажи. Может, я что-то проебал в своей жизни? В принципе, разница на лицо, на яйцо, разница. Вот, я не знаю, про какие шатуны он говорит, но вот из того, что я вижу, я хуй его знает. Я скажу вам так, я абсолютно нормально отношусь к хейту, негативу. Сначала я слышал историю о том, что Максиму дали денег на бизнес, когда я открывал только бизнес, потом, что мне тут чуть ли деньги не с неба свалились, но только самые трушные знают, что я с 16 лет ебашу в этом бизнесе день и ночь для того, чтобы это все у меня было. А кто не в курсе, пролистайте мой YouTube с самого начала до самого первого видео, и вы все увидите. Вот эта подача. Я эксперт. Я знаю все в этом мире. Вы не знаете ничего. Вот у меня лежат шатуны. Покажите, где здесь это. Важно знать автору видео. Есть еще остальной мир, в котором есть колотые шатуны. Давайте я предлагаю набрать сейчас одному человеку. Вась, привет. Ты же преподавательством в автомобильном институте занимаешься, да? Так
точно. Вопрос такой, на каком курсе института люди изучают, что вот есть колотые шатуны? Ты же знаешь, что есть такие колотые шатуны? Есть, да, такие колотые шатуны. Ну, где-то с третьего курса начинается уже что? Их два курса, они учат всякую хуйню. Потом уже к курсу к третьему их только вот вы сейчас все изучили, а вот теперь вот существует вот такой двигатель. И вот там уже вот... Ну, в общем, на третьем курсе они уже двигатель начинают изучать. Да. Все, супер, благодарю тебя, большое спасибо. Вася, вы наверняка его знаете. Посвятил всю жизнь механике, занимается с автомобилями. Сам еще является действующим преподавателем в автомобильном институте. У нас пацаны на третьем курсе проходят и знают, что такое колотые шатуны. Здесь человек кичится, что он чуть ли там не родоначальник всего тюнинга, но почему-то не знает, что есть такие шатуны. И у меня возникает резонный вопрос. Вас нахуй на пушечный выстрел нельзя подпускать к подкапотному пространству этого автомобиля. Ебать. Кто допустил этого персонажа до автомобиля? Прикиньте, он не знает даже, что есть колотый шатун. Когда ему в комментарии начали писать, что вообще-то такие шатуны существуют, ты просто не в контексте, ты не знаешь, он удаляет рилс и дозаписывает вот такой кусочек. Не буду особо выебываться. Век живи, век учись. Мне стало интересно, потому что, судя по видео, реально такая тема существует. И есть достаточно компаний, которые делают это таким образом. Почему я с этим не сталкивался, не задумывался, не видел? Блять, интересно. Ты уже подорвал его репутацию. Ты его оскорбил, причем оскорбил публично в интернете. Почему ты не принес свои извинения этому парню и сказал, блин, братан, извини, да, я был неправ, сорян, что снял такое видео, но впредь буду повнимательней. Ты же сам себе противоречишь. На твоем месте я проверял бы информацию, прежде чем вещать ее на довольно большую аудиторию. Потому что как бы это, блядь, нихуя неправильно. И может быть опасно. Опасно. Блядь, интересно. Так и запишем в диагноз. Диагноз лицемер. Мне жалко, что он гасит молодых пацанов. Здесь ребята развиваются. У кого-то небольшой бизнес, у кого-то небольшой гаражик. Каждый пытается заработать как-то денег. Человек себя переборол, да, чтобы взять телефон, чтобы повернуть на себя камеру. Большая часть людей, кто смотрит это видео, не смогут даже записать ни одного рилса, потому что им будет просто стеснительно. И эти пацаны работают с тачками, развиваются здесь, а ты уехал, за 3-9 земель спрятался туда. Сидишь там и записываешь эти ролики. Я вырос в Ростове-на-Дону. У нас принято отвечать за базар. Вот я могу ответить за каждый рилс, который выложен у меня в Инстаграме. А ты для меня выглядишь примерно вот так. А чё ж ты боишься снять похожее видео про своих коллег-американцев? Боишься, может быть, судебных исков? Или, может быть, ты и вовсе боишься, что к тебе в гости приедут? Там из-за бугра можно сидеть, снимать, обсирать всех. Это же весело, это же классно. Но в этом видео мы уже поняли, что вся твоя экспертность – это все наигранная театральная постановка. Судя по всему, он хороший специалист в той области, в которой до сих пор работал, он хороший актер. А по пацанским ростовским понятиям, да, Артем, ну не могу я так, ну ебку ему уже давно бы тут снесли просто. Ну я тебе вот так скажу, потому что если бы он столько базарил в Ростове, это бы все закончилось, но мы будем спокойны. А вот напишите в комментариях, кто из вас считает, а зачем вообще этот персонаж делает этот контент? В чем его задача? Какой положительный смысл он несет в массы? Я вижу только одно. Он вводит огромное количество зрителей в заблуждение, предоставляя ложную информацию как самую истинную. По факту, вот эти все рилсы, которые он снял про нас, они все множатся на ноль. Его слова ничего не значат. А представьте, это я рассказал только за себя и за того парня с шатунами. А если каждый человек запишет такое видео про те ролики, которые он снимает? А завершить я хочу это видео на такой очень философской мысли. Когда ты берешь говно и кидаешь его в человека, не забывай, что руки у тебя остаются в говне. Желаю вам хорошего вечера. Я думаю, мы ответили сегодня на большое количество вопросов. Ну и рекомендую вам меньше наблюдать за лицемерами, а больше следить за ребятами, которые действительно что-то делают позитивное и положительное в автоиндустрии. Спасибо, с вами был ГМА, ну а мы пошли работать дальше. Мозги развали блога, гениальный крик, показал другой мотор. Вот вам, мол, мой бит, только это не тот двигатель, но схавают и так, вот так и строит эксперт свой дешевый факт. В термоэкране full flow, ничего не греет, только почему-то заводи. Везде клей, у него там не плавит
мешают стиль и угол, клипы и контроль. Но откуда ему знать, он-то просто тролль? Кидаешь грязь в людей, запомни навсегда, руки остаются грязными у тебя. Кидают грязь в людей, запомни навсегда, руки остаются грязными у тебя.